Днесь благоверни люди, светло празднуем, почитающий святую икону Твою, и припадающий к ней умильно глаголем. Небесная наша заступница и покровительница, избави нас от всех бед и скорбей, и умоли Сына Твоего, Христа Бога нашего, пасти души наша. Источник исцеления и веры православные утверждение, Новотворская Твоя икона, Богородица явися, тем же и нас к ней притекающих от бед и искушений свободи, обители иноческие сохрани, и православие в земле нашей утверди, и грехи разреши, молитвенник Твоих, елика Богу.